Сейчас я расскажу вам секрет приготовления Яичницы куриные с приправой обалденной Значит, типа, готовим еду, я беру сковороду Потом на сковороду я думаю, курицу кладу Потом туда в огонь ей подсолнечного масла Еще немного перца и протертой сырной массы Еще воду морковки и покрошу лучку А чтобы не вышел запах, можно врезать коньячку И тут, вероятно, вы зададите мне вопрос Эй, уважаемый, что за омлет, а где же яйца? Терпение и спокойствие, сейчас они появятся Только за плитой в людях поле закаляется В яичнице, что главное, дать вовремя по яйцам Тогда ваши яйца хорошо приготовляются в семье должны быть под рукой Яйца не в дом несут сытость и покой Ты можешь хлеб не есть, но яйца обязательно Яйца веселые, полезны и питательны Яйца богаты живительным белком И если жарить яйца, то лучше с молоком Яйца надо жарить, чтобы я и студеною зимой.